Когда есть вот именно этот момент, ссоры начинаются, конфликт начинается. Давайте посмотрим, что такое правда. Вот эта правда, это действительно такая. Знаете, вообще-то всем людям хочется, чтобы правильным человеком быть. Все люди хотят быть действительно, чтобы ему правду говорили. Все люди хотят, чтобы рядом с ними были честные люди. Согласны? Но самое опасное, что эта правда похоронит их. Странно, но это так. Этого уже нет в том книге, которую вы читали. Правда похоронит людей, похоронит их мечту. Правда похоронит их надежда. Правда похоронит все то, что у человека есть. Я сейчас объясню, как. Готовы слышать? Да. Да? Необычно, да? Вы согласны, что это как? Это же надо же правду делать. А как это так? Вот сейчас у вас аж есть ощущение, что как это так? Конечно. Вроде бы я всю жизнь старался правду понимать, правильно делать, что мне говорили правду. Я старался правду делать и правильно делать. Ну как это так, что теперь правда, оказывается, уничтожает многое. Но это не видит человек. Вот это самое интересное. Смотрите, это когда я это понял, я был в шоке. Смотрите, есть правда. Смотрите, конфликт бывает между семьей, скажем, муж и женой. Есть правда, внимание, есть счастье. Есть правда, внимание, внимание, есть любовь. Есть правда, есть родственные отношения. Есть правда, есть дружеские отношения. Есть правда, есть бизнес-партнерство. Согласны? Да. Есть правда, есть бизнес-партнерство. Люди ссорятся, конфликт. Конфликт бывает в любой параметре вашей жизни. Где-то муж с женой, где-то между детьми, где-то там, согласны? Да. А конфликт, она связана не ради того, что нету непонимания, кто-то не уважает. Нет, просто кто-то хочет доказать, что кто-то прав, кто-то не прав. Вот от этого начинается конфликт. Почему мы мужчине сегодня мы сказали, что, чтобы она сказала, всегда ты прав. Вспомните, да? Ты всегда прав. И так далее. Теперь внимание обрати. Кто стремится к правде, он теряет все этого. Я же вам сказал, что правда похоронит все. Как? Сейчас объясню, как. Если вы пытаетесь правду добиться правды, у вас на некоторое время ваша гордыня удовлетворена. Ваше эго удовлетворено. Ну хорошо, ты добилась, ну, например, вы доказали, спорили, добились свою правоту. Но если 2-3 раза пытаетесь правду добиться, со временем вы правду добьетесь, но любовь исчезнет. У вас есть друзья, которые уже не общаетесь? Да. Я даю вам слово, кто-то из вас пытался кому-то доказать, что ты прав, ты не прав. Либо вы доказали, либо кто-то из них доказал. Уже дружбы нету, но зато правда есть. И что делать с этим правда теперь? Эта правда не делает вас мудрым. Эта правда делает вас высокомерным. Кто меня понял? Да, эти друзья нету теперь рядом. Поверьте, среди родственников, которые вы хотя бы разу сейчас не общаетесь, потому что кто-то кому-то доказал правду. Кто-то кому-то рассерден, кто-то обижен на кого-то, потому что вы считаете, что тот неправильно делал, или он считает, что вы неправы. Видите, правда похоронит многого, но люди это не видят. Это замаскировано. Да, добьешься правду. Однажды одна девушка мне пришла, так плакала. Она говорит, я говорю, почему ты такая злая на него? Она говорит, я его любила, я его так любила. Вы понимаете, как он все испортил и так далее. Потом она говорит, я говорю, хорошо, давай скажи, что он тебе сделал. И она назвала какую-то мелочь ужас. Я сказал, солнце, это же как-то мелочь. И она говорит, ну вы понимаете, у меня просто чашка наполнилась, понимаете, это последние капельки. Я сказал, а кто накопил эти капельки? Кто был заинтересован их копить? Как бы ты ни говоришь, твои семейные жизни, твои взаимоотношения или дружеские отношения, хорошее всегда больше, чем плохое. Но только ты с собой носишь только плохое. А кто их носит с собой?
Как бы ты ни говоришь, в любом твоем взаимоотношении, с кем бы она ни была, хорошее больше есть, чем плохое. Но ты собрал сам плохое, таскаешь с собой, как камень на плечо. А хорошее выбрасывал просто. Кто из вас меня понял сейчас? Это очень важный урок, ребята. Супер урок это. Теперь внимание. Каждый раз, когда вы сталкиваетесь с этих вещей, я вам скажу такую закономерность. Пожалуйста, готовы слышать? Супер закономерность. Каждый раз, когда вы сталкиваетесь с этих вещей, вы задавайте себе вопрос, что для тебя важнее завтра? Ну ведь сегодня пройдет. А завтра жизнь еще продолжается. Что для тебя важнее завтра? Быть счастливым или доказать, что кто-то прав, кто-то не прав? Спросите себя об этом. Что важнее для меня завтра? Если счастье важнее, выбери счастье. Пусть другой человек думает, что ты ошибся, ты не прав и так далее. Со временем он поймет. Кто меня понял? Со временем он все равно поймет. Выбери счастье. Со временем он сам подойдет и тебе начнет говорить: прости, оказывается, тогда не так делал. Согласны? И вы знаете, это сила, это колоссальная вещь. Выбери счастье. В тот момент у тебя, может быть, даже счастья нету. Но ты выбери счастье, со временем счастье становится правда. Вот она классно. Ты выбираешь счастье, это выбор. Я хочу сказать, жизнь это выбор. Выбирай счастье. Со временем счастье для тебя становится правда. Например, бизнес-отношения. Но ты знаешь, что в данный момент он тебя хитрил, или обманул, или что-то не... Или он, может быть, он по ошибке так произошло. А тебе надо задавать себе вопрос, что важнее завтра для меня? Бизнес-партнерство или сегодня ради этой копейки доказать друг друга, прав, не прав, и на этом все закончится. Ругаться, все уйти с разных сторон. У многих людей так происходит, они расстаются, или даже теряют дружбу. Одноклассники начинают делать бизнес, потом расстаются. Друзья начинают делать бизнес и расстаются. Потому что у каждого своя правда. Она похоронит их дружеские отношения, их бизнес-партнерство. Похоронит. Почему? Почему она похоронит? Потому что каждый думает, что он прав, а другой не прав. Ловили? И поэтому задавайте себе вопрос, что важнее для меня завтра? Классная методика, поверьте. Вы в тот момент заставляете свой мозг мигрировать, быть дальновидным. И вы согласны, что в партнерстве всегда больше выигрышей, чем без партнерства? Но люди это не видят. Это замаскировано. Да, добьешься правду. Однажды одна девушка мне пришла, так плакала, так плакала. Она говорит, я говорю, почему ты такая злая на него? Она говорит, я его любила, я его так любила. Вы понимаете, как он все испортил и так далее. Потом она говорит, я говорю, хорошо, давай скажи, что он тебе сделал. И она назвала какую-то мелочь ужас. Я сказал, солнце, это же как-то мелочь. И она говорит, ну вы понимаете, у меня просто чашка наполнилась, понимаете, это последние капельки. Я сказал, а кто накопил эти капельки? Кто был заинтересован их копить? Как бы ты ни говоришь, твои семейные жизни, твои взаимоотношения или дружеские отношения, хорошее всегда больше, чем плохое. Но только ты с собой носишь только плохое. А кто их носит с собой? Как бы ты ни говоришь, в любом твоем взаимоотношении, с кем бы она ни была, хорошее больше есть, чем плохое. Но ты собрал сам плохое, таскаешь с собой, как камень на плечо. А хорошее выбрасывал просто. Кто из вас меня понял сейчас? Это очень важный урок, ребята. Супер урок это. Теперь внимание. Каждый раз, когда вы сталкиваетесь с этих вещей, я вам скажу такую закономерность. Пожалуйста, готовы слышать? Супер закономерность. Каждый раз, когда вы сталкиваетесь с этих вещей, вы задавайте себе вопрос, что для тебя важнее завтра? Ну ведь сегодня пройдет. А завтра жизнь еще продолжается. Что для тебя важнее завтра? Быть счастливым или доказать, что кто-то прав, кто-то не прав?
Спросите себя об этом. Что важнее для меня завтра? Если счастье важнее, выбери счастье. Пусть другой человек думает, что ты ошибся, ты не прав и так далее. Со временем он поймет. Кто меня понял? Со временем он все равно поймет. Выбери счастье. Со временем он сам подойдет и тебе начнет говорить: прости, оказывается, тогда не так делал. Согласны? И вы знаете, это сила, это колоссальная вещь. Выбери счастье. В тот момент у тебя, может быть, даже счастья нету. Но ты выбери счастье, со временем счастье становится правда.